Привет, меня зовут Валентина. Я студентка кафедры африканистики Института стран Азии и Африки МГУ. И сегодня я хочу рассказать вам, сколько же языков в Африке и такие ли они простые, как считают многие. Прежде всего, хотелось бы уточнить, что мы с вами будем говорить об Африке южнее Сахары, также известной как тропическая Африка, быт и культура которой остаются тайной для большинства людей. Давайте же разберемся, на каких языках говорит современная Африка. Бытует представление, что, приехав в Африку, путешественнику будет достаточно знания английского или французского. Однако это совершенно не так. В Африке распространено более 2000 языков. Большая часть африканцев являются билингвами, то есть говорят как минимум на 2 языках, а чаще на 3 или даже более. При этом английский язык, хоть и преподается в школах, не является для них родным. Как и со всеми людьми на свете, чтобы найти ключ к душе человека и понять его культуру и образ мышления, нужно знать его язык. Так на каких же языках говорят африканцы? Традиционно языки Африки делят на 4 языковых макросемьи: афразийскую, нигеро-конголезскую, нило-сахарскую и кайсанскую семьи, которые в свою очередь делятся на более мелкие семьи, затем на ветви и группы языков, вплоть до отдельных диалектов. У каждой макросемьи есть свои ярко выраженные особенности. Например, для нигеро-конголезской семьи характерны именные классы, а для кайсанской — щелкающие согласные. The Bushmen, they will speak with the click languages. C, the earring is. Second one is X. I'm talking like the frog in the last one is Q. The skunk shake and break its neck on the road. Thank you. Еще один миф, который мы хотели бы развеять, касается бытующего мнения о том, что африканские языки примитивны. Это совершенно не так. И я хочу показать вам это на примере 2 африканских языков — амхарского и суахили. Амхарский язык является официальным языком Эфиопии. Он уникален. Амхарский язык обладает собственной оригинальной письменностью, которая восходит к южно-аравийскому письму, то есть это около 9 века до нашей эры. В амхарском алфавите 259 знаков, каждый из которых обозначает слог. В нем 34 согласные, каждый из которых может присоединяться по 7 гласных. Также в амхарском языке есть эмфатические согласные, которые необычно звучат для нашего уха. Например, тэ, чэ, кэ, тэ и цэ. В слове это может звучать так: тэбкэ. Но не только этим сложен амхарский язык. Настоящим испытанием для человека, изучающего амхарский, становится его грамматика. Ведь чтобы свободно изъясняться на этом языке, необходимо буквально перестроить свой образ мышления. Ведь если мы в русском любим изъясняться именными категориями, то есть существительными и прилагательными, в амхарском языке все строится вокруг глагола. Один амхарский глагол может выразить то, что в европейских языках выражалось бы целым предложением. Например, предложение «ты увидишь их» выражается одним амхарским глаголом «таячеваллях», где «тай» является формой исходного глагола «айе» в настоящем будущем времени в втором лице мужского рода. К нему прибавляется вспомогательный глагол «алле» для образования нужной грамматической формы. А перед ним ставится суффикс «ачо», который выражает значение «их». Все это похоже на математическую формулу или конструктор. Неудивительно, что амхарский язык считается одним из самых сложных в мире. А теперь давайте поговорим о языке суахили. Он распространен в Восточной Африке. На языке суахили говорят более 150 миллионов человек во всем мире. Он является самым изученным африканским языком. Ярко выраженной особенностью языка суахили являются именные классы. Их можно сравнить с родами в европейских языках. Только их не 3, а 8. И выделяются они по другим признакам. Один из классов, например, включает в себя название живых существ, а другой — только круглых предметов. Особый интерес представляет собой 4 класс, в который помимо вещей выделяется также название лиц с ограниченными возможностями, либо без социального статуса. Например, кипофу — слепой, киберикима — карлик и киджакази — рабыня. На этом все. Надеюсь, сегодня нам удалось помочь вам заглянуть в мир Африки и ее языкового разнообразия, а также показать, что африканские языки не такие простые, какими кажутся на первый взгляд. Перед поездкой в любую страну этого уникального континента
Не забудьте подучить пару слов на местном языке.